Вышел, как обычно, утром, открыл дверь со стороны начала двери, оттуда, где-то вот спереди двери, uh -huh. от завесы. Скатилась граната на коврик на резиновый. Она была прикреплена к двери к чему-то. Я открыл дверь походу, я кольца не видел, я видел гранату. И то это было мгновение. С чем связано мое покушение? Мне поступило предложение 24 января поучаствовать в провокации и скинуть с власти Сиренко и Ерему. Сначала Сиренку с помощью Сиренко, потом как-то планировали скинуть РЕМ. Предлагали занести в кабинет Сиренко 30 тысяч долларов. И на подкаме на под микрофон сказать определенную, определенную комбинацию слов. После этого Сиренку забежали у себя в кабинете 30 тысячами долларов. После этого я должен был дать комментарий, что Сиренко должен был взять эти деньги э, для того, чтобы поставить звание автомобиля. И я должен был дать показания о том, что Сиренко э, э, хвастался, как его крышует, Ерема. Ярема, чтобы Ярема прямой не, не крышует, а так, что Ференка человек Яремы, а Ярема прямой человек Порошенко. естественно, мне до, за это должны были добавить, обещали еще 20 тысяч долларов. То есть за, все, за всю провокацию мне должны предлагали заплатить 40 тысяч долларов. Да, естественно, когда это все услышал, я сказал, заявил, дал отказ и заявил, что контроль не участвует в каких актах проплаченных. И мне это абсолютно неинтересно. После этого мы разошлись с этим человеком. За мной по Киеву началась слежка, я заметил хвост. Я был вынужден уехать в Киево, в Чернигов к родителям. И я провел ночь на утро. Вышел, в один, после 1 часа вышел, открыл дверь машины, произошел взрыв. Эксперты досмотрели машину, при мне, при моем на место приехал мой коллега из Киева, по дорожному контролю, журналист. В моем, в его, при его присутствии сапёры нашли, взрывотехники нашли растяжку это в виде крючка скорее всего ее зацепили за карту верную вот нашли чеку нашли я так понимаю часть запала от гранаты и нашли осколки предварительно сказали что это граната S1 вчера мои коллеги и мои сотрудники по охранной фирме которая работала охранителем эвакуировали мою семью так сказать увезли в безопасное место это жену и двое детей а меня ну, я нахожусь Киеве, на конспиративной квартире меня тоже охраняют до разъяснения ситуации. По сайтам ВД города Чернигова выложил, выложил, официальную версию о том, что я открыл дверь автомобиля, а граната выпала на асфальт. Граната не выпадала на асфальт. На видео, которое у нас выложено на сайте дорожного контроля, четко слышно, как я рассказывал, что граната упала на колы в автомобиле, а не на асфальт. Есть подозрение, что сотрудники милиции специально сделали так, что она выпала на асфальт, Потім позже додать, що вона випала в карману на схваті. На даний час вибухотехніки після того, як зробили огляд місця події, вилучили рештки з місця події, речові докази, і ці речові докази направлені на експертизу до експертно-креміністичного центру обласного полюдної міліції. Ще остаточно ми не можемо казати, що це за вибухову пристрій чи граната була. Міліція перевіряє всі версії. Для раскрытия этого злочину, открыто криминальное проведение, на данный час замах на убийство. Ця справа на контролі особистому контролі керівника у нашої області.